Корни слабые. Еще и солнце иссушает землю. Это все? И 5 мешков нет? Пару месяцев протянем. Может, чуть больше. А до следующего целый год. Этого мало. Придется есть 1 раз в день. Нужно решить, когда. Агнес. Ужин. Нельзя спать на голодный желудок. Вильям. Завтрак. Завтра начнем разрыхлять землю и засевать. Не вариант. Засуха. Ничего не прорастет. Тогда помолимся о дожде. Отец наш Небесный, не бросай нас. Пошли нам дождь. Трайвел. Хватит. В Америке получают электроэнергию от ветра. А будет электричество, будет и вода. Мы построим ветряк. Сперва маленький, посмотрим, сработает ли. Я сегодня не ел толком. Не донимайте. Так что делать? Здесь внутри мотор, чтобы вращать пленку. А с лопастями что? Почти готовы.